тебе выступать. Товарищи! По какому вопросу? По трубам. Товарищи! 3-й месяц трубы дюймового размера валяются во дворе, а Воронкову хоть бы хны! Пошли пройдемте. Свет, сбоку ты подъезжаешь к машине, номер видно вообще хорошо. В окна дымит рассвет, солнце взойдет. Привет, дорогие мои любимые. Сегодня у нас 1 мая. Красноярск, жара 22 градуса. И я решил прокатиться до участка, посмотреть, как там у нас дела. Я думаю, за все это время там столько мусора надуло в Баграде, что необходимо маленечко убраться. За все время, проведенное на севере, конечно, за 3 недели я остыл, уже отвык от такой жары. Взял даже себе мороженка. Сейчас покажу вам. Уже вот травушка зеленая. Едем, красота. Весна идет. Ну, я, кстати, с самолета летел. Интересно так наблюдать. Взлетаешь, зима, дальше летишь, видно, прям так снег сходит, и уже здесь у нас уже возле Лесосибирска уже Енисей прошел, подлетаешь, уже красота такая становится. Ну, правда, сверху все серое пока, потому что еще все без листиков. Едем. Музычку слушаем. Вот я про что говорил. Приехал я на участок. Здесь вот южит все. И всю грязь вот здесь вот собирает. Всю вот эту вот трихомуть. Сейчас мы ее уберем. Пошли пройдемте. Вот здесь срач у нас, конечно. Вот наш мини-садик. Ручки набухают. Ну-ка, здесь. Уже вроде все в порядке. Розы. Да. Здесь у нас вот насчет этого дерева я не уверен, конечно. Посмотрим, конечно, весной. Почему здесь такая грязь и бедлам? У меня вот там сосед, он под конец зимы погорел, у него полностью сгорел дом, видите,
все убирать. Не буду я сильно это афишировать. Он уже строится. Не восстанавливается потихонечку. Пока непонятно, честно говоря. Не пережив. Здесь вот все переломалось. Строители лазили в него. Это тоже будем надеяться, что все пришлось. Посмотрим. Чеснок. Малина. Ну, тоже прижилась. Вроде бы. Посмотрим, вся не вся. Так. Я переоделся. Будем собирать всю эту тряхомуть. Еще нужно залезть в дом посмотреть, что там, как у нас дела. Пойдем? Пошли. Я уже вам показывал, да, что я приготавливал такие вот направляющие, которые у нас сложатся вот сюда, будут прикручиваться вот на уровень этой балки, чтобы сюда ложился половая доска. Слушайте, хороший ветер был. Выдуло как все, но все, что я делал, все нам помогло. Тут у нас что, кошка лазила. Тоже все ветром поназадуло. Сваи. Вроде все в порядке. Тут вот отдали мне двери. Конечно, они нам все пригодятся, потому что я планирую строить курятник. Немножко готовлю баню. Двери отдать. Холодильники тоже вот надо разобраться, с ними рабочие или нет. Окна. Только потом стеклопакет заказать. Ну вот, убрался я чуть-чуть перед сторожкой. Все, что нужно, оставил. Что ветер у него несет уже. А зима не за горами, товарищи! Готовь сани летом, товарищ Воронков! Разработчик давал, а? Где я тебе разработчик возьму? Воронков, не отвлекай собрание! Господа амароководы, у меня возникла такая не проблемка, вопросик. Вот у меня сзади, справа, сзади что-то постукивает. Не могу понять, то ли в кузове, то ли в подвеске. Но вот как на кочке она как подстукивает. Вот сейчас вот дорога ровная, не услышу я этого. Я думал сначала задняя крышка кузова, ну посмотрел там, читал, что изолентой кто-то подматывает. Но вот сейчас не слышно. О,
Вот. Что это такое? Честно говоря, я не могу разобраться. Потому что, в принципе, там подвеска не очень сложная, как я понимаю. И что там стукает, не знаю. Вот. Если кто знает, ребята, подсказывайте, куда посмотреть. Но это не крышка кузова и не крышка верхняя багажника у кузова. Потому что я посмотрел, оно так не стукает. И оно стукает именно на кочке. Дополнение к видео, к которому я снимал про регистратор ДНС, у меня есть тоже небольшой вопрос. Может быть, у ребят кого-то есть такой аппарат. Вопрос в чем? Он, когда забивает флешку, не включает циклическую запись. Хотя, вот мы выключим сейчас запись, да? Хотя циклическая запись вот здесь включена, показывает он. Но он по новой не начинает ее записывать, и приходится форматировать карту, стирать записи определенное количество, да, которое, когда он записалась полностью. Вот сейчас он очистит ее. Очистил он карту и пишет нам 2 часа 53 минуты. Типа у тебя есть, можешь записывать. Все, ставишь опять на запись. И вот он, запись пошел. С чем это связано, я тоже, честно говоря, не знаю. Если что, подсказывайте. Вечером уже у нас. Еще на машине. Про регистратор я хотел добавить кое-что. Он снимает отлично, угол обзора у него великолепный. Но вот один из, как мне показалось, недостатков его, это то, что когда ты подъезжаешь к машине и фары попадают на номер, номера, циферок на номере не видно. Но это может быть у многих регистраторов такое. Я, честно говоря, не обращал внимания, а вернее всего у меня не было такого огромного опыта в обзорах этих штуковин. Тут вот внимание обратил, и когда вот подъезжаешь, вот сейчас подъезжаем мы. Вот когда не прямой свет, сбоку ты подъезжаешь к машине, номер видно вообще хорошо. А если ты машина прямо перед тобой, ты подъезжаешь сзади к ней, да, свет падает и сливаются цифры. А так, вот получается два у этого регистратора сейчас недостатка. Это то, что вот он не позволяет цикличность вот это вот почему-то делать. Ну, может, его надо перепрошить, конечно. И то, что вот фары не видно цифры вечером у машин. А так, честно, я еще не пробовал даже GPS, подключается там, не подключается, как она работает. Для меня многофункциональность не всегда это огромный плюс. Видеорегистратор он должен снимать, там есть у него дубль-гис предустановленный, я говорил, да. Ну, на дубль-гис есть на том же самом телефоне, можно на телефоне включить. Навигатор тоже самое включить на телефоне. Может быть, да, интересно, что он делает привязку к точке. Но это вот на видео видно, да, там, что он пишет координаты. Вот такой расход без пробок показал сегодня мне. А Марок 8,2. Что-то прям какие-то удивительные цифры. Все. На сегодня, я надеюсь, уже я еду на стоянку.
Что-то у меня сегодня очень длинный день получился. Поэтому всем пока. До новых встреч. Подписываемся на канал. Пока. Владимир Иванович, что ты конкретно предлагаешь по Борщеву? Теперь по Борщеву. Что по Борщеву? Объявить благодарность. Афоне, за что? За рыцарское отношение к дамам. Владимир Иванович, давай побыстрее, не задерживай собрание. Борщеву благодарность объявить, что ли? Как благодарность? За что?